الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Хазур говорит, что Хазрат, обетованный Мессия мир ему, в одном месте изрек: Всевышний Бог создал человека для того, чтобы он обрел знание и приближение к нему, изрекая: «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». А если какой-то человек не следует этой основной цели и днем и ночью погружен в обретение мирского, например, думает: «Я должен купить такой-то участок земли, или такой-то дом, или завладеть такой-то недвижимостью», то как к такому человеку отнесется Бог? Кроме того, что Он даст ему на несколько дней отсрочки и затем призовет его к себе. В сердце человека должна быть боль для обретения приближения к Богу, благодаря чему он станет чем-то достойным уважения в его глазах. Если у него в сердце нет такой боли, и у него есть боль только ради мира и того, что в нем, то в конце концов, получив небольшую отсрочку, он умрет. Очень жаль, что большинство людей, которые приходят в этот мир, после того, как они достигают зрелости, вместо того, чтобы понять свою обязанность и следовать главной цели своей жизни, оставляя Всевышнего Бога, склоняются к миру и становятся страстно желающими мирского богатства и его почестей, в то время как их желания, относящиеся к Богу, составляют очень малую часть, а в сердце некоторых людей они и вовсе отсутствуют. Они бывают полностью погружены в этот мир, и они совершенно не осведомлены о том, существует ли какой-то Бог. Это есть подробное объяснение слов, которые изрекает Всевышний Аллах. «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». Таким образом, стараться в каждом деле обрести довольство Всевышнего Аллаха и является истинным поклонением. И истинным является то поклонение, в котором присутствует следование всем повелениям Всевышнего Бога. Это означает, что в зарабатывании мирского также надо следовать тем же правилам, которые сообщил нам Всевышний Бог, а не думать постоянно только об обретении мирского, используя всяческие неправильные средства, используя ложь, обман и мошенничество, и при этом совершенно забывать о Всевышнем Боге. Только совершение молитв не может считаться выполнением обязанности поклонения Богу. В прошлой пятничной проповеди я немного осветил этот вопрос. Если человек на практике не выполняет и другие повеления Всевышнего Бога, то его молитвы не приносят ему никакой пользы. Например, если в каждом деле человека не присутствует правда, то его приход в мечеть и совершение в ней молитв не могут сделать его причисленными к истинно поклоняющимся. Есть также и другие пороки, такие, например, как злоба, ненависть, враждебность. Все эти пороки губят сам дух поклонения. Так что поклоняющийся может называться истинно поклоняющимся тогда, когда в каждом своем деле он помнит о Всевышнем Аллахе, и по сравнению с этим получение мирских выгод не имеет для него никакого значения. Разъясняя эту тему, я часто обращаю внимание общины на это. А сегодня я расскажу об этом, извлекая пользу из проповеди Хазрата обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах. Я расскажу о тех событиях, о которых он рассказал в своей проповеди. Это был его стиль. Раскрывая какую-то тему, он приводил в качестве примера случаи из жизни, благодаря чему некоторые практические аспекты становятся ясны для нас. До того, как продолжить дальше,
я хочу немного рассказать о статусе Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, его словами, для того, чтобы это узнали новые поколения и новообращенные члены общины. Во время Шуры, собрания общины, в 1936 году он сказал: «Один халифат бывает такого вида, когда Бог делает так, что люди выбирают халифа, и затем он принимает его. Но этот халифат, то есть его халифат, уточняет Хазур, не такого вида. Это означает, что я не являюсь халифом только потому, что на следующий день после смерти Хазрата первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, собрались члены общины и согласились на мой халифат. Более того, я являюсь халифом также и потому, что еще до халифата первого халифа Хазрат Обетованный Мессия мир ему, получив откровение от Всевышнего Бога, сообщил, что я буду халифом. Так что я являюсь не просто халифом, а обетованным халифом. Хотя я не являюсь пророком, но мой голос является голосом Всевышнего Бога, потому что Всевышний Бог передал весть об этом через Хазрата Обетованного Мессию мир ему. То есть статус этого халифата находится где-то между пророчеством и обычным халифатом. И это не та возможность, которую община могла бы упустить и затем преуспеть в глазах Всевышнего Бога. Так же, как пророки не приходят каждый день, так же и обетованный халиф не приходит каждый день. Таким образом, его личность сама по себе тоже является доказательством истинности Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Всевышний Аллах сообщил Хазрату Обетованному Мессии мир ему о даровании знаний и понимании сути вещей Хазрату Обетованному Реформатору, да будет доволен им Аллах, еще до его рождения. В этой связи члены общины должны стараться извлечь пользу из того знания и понимания сути вещей, которые содержатся в его книгах, внимательно читая их. И поскольку его книги переведены еще не на все языки, поэтому время от времени надо рассказывать об этом. И поэтому я иногда ссылаюсь на него. Несколько месяцев назад я прочитал одну проповедь, в которой я использовал проповедь Хазрата Обетованного Реформатора. Какую-то часть из нее я привел в виде выдержек, и какую-то часть я прочитал полностью. И сегодня я тоже расскажу некоторые вещи из его проповеди. Разъясняя тему «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне», он сказал: «Это есть та великая цель, ради достижения которой человек был рожден». Но великие философы и интеллектуалы задают вопросы. Разве человек сумел достичь цели своего рождения? Разве Всевышний Бог смог заставить людей достичь той цели, ради которой Он создал людей? И они спрашивают, разве человек действительно старается достичь эту цель? Разве человек действительно развивался таким образом, чтобы он стал достойным называться слугой Всевышнего Бога? И ответом на этот вопрос является «нет». Поэтому они спрашивают, если есть какой-то создатель людей, то почему он не достиг успеха в достижении этой цели? Ответом на это является то, что пророки Всевышнего Бога приходят для того, чтобы ответить на этот вопрос. И они несут с собой такую мощную струю добра, увидев которую даже враги бывают вынуждены признать, что эта цель достигнута. И даже если для наступления этого дня придется ждать 1000 дней, то это не составит труда. Всевышний Аллах тоже называет время прихода пророков «Ляйлятуль Кадр» — «Ночь предопределения». Он изрекает, ночь предопределения лучше, чем 1000 месяцев. Та милость, которую получает мир посредством пророков, намного превосходит даже те пожертвования, которые люди совершают в течение 100 лет.
Даже если люди жертвовали бы собой в течение 100 лет, то этих пожертвований было бы мало по сравнению с той милостью, которую мир получает благодаря пророкам. Я произнес несколько проповедей ради улучшения духовного состояния людей. Хазур поясняет, здесь речь идет о 1936 году, в течение которого он произнес несколько проповедей, в которых он обратил внимание общины на то, что нам необходимо совершить большие пожертвования ради достижения той цели, для которой был воздвигнут Хазрат Обетованный Мессия мир ему. И это относится не только к тому времени, а все еще продолжается, и это необходимо и сегодня, и в будущем это также будет необходимо. Далее он продолжает. Мы, мусульмане Ахмади, своим вероучением уже завоевали авторитет в мире, но необходимо завоевать авторитет своими практическими делами, потому что без этого наше вероучение не будет оказывать действенного влияния на наших противников. Затем, приводя один пример правдивости, он сказал, «Теперь я приведу пример правдивости. Это есть то, что ощущают даже наши враги. Враг не может видеть искренность наших сердец и нашу веру, но он может видеть нашу правдивость. Факт заключается в том, что правдивость оказывает очень сильное воздействие». В то время Хазрата Обетованного Реформатора волновало состояние членов общины. И он получал письма от некоторых мусульман и Ахмади, в которых упоминалось о правдивости членов общины, как и я сейчас также получаю такие письма, в которых хвалят правдивость членов общины. А о тех мусульманах Ахмади, которые солгали, пишут, «Мы доверяли им по причине доброго имени общины, но такой-то член общины обманул нас». Такие обманывающие утверждают, это наше личное дело, это наш бизнес, и община не имеет к этому никакого отношения. Но они, в конце концов, становятся причиной позора для общины и причиной распространения плохого мнения об общине. Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает об одном событии из жизни Обетованного Мессии мир ему, которое произошло еще до его притязания на то, что он является Мессией Махди. Это событие связано с судебным разбирательством, относящимся к семейной недвижимости. Он рассказывает об одном помосте, находящемся перед домом, и на котором были расположены офисы Садр Анджуман Ахмадия. Потом в Казиане произошли какие-то изменения, и офисы открылись в другом месте. Обетованный Реформатор рассказывает, «Земля под этим помостом принадлежала нашей семье, но хозяева этого дома выдвинули свои притязания на нее. Старший брат Хазрата Обетованного Мессии мир ему обратился в суд, чтобы подтвердить свое право на эту землю. И как это принято у мирских людей, они дают ложные свидетельства с целью получить то, на что они имеют право. Так же поступил и старший брат Обетованного Мессии мир ему. Они представили много свидетелей в качестве своей правоты. Но хозяева дома сказали, мы не нуждаемся ни в каких доказательствах, позовите его младшего брата и возьмите у него свидетельские показания. И что бы он ни сказал, мы согласимся с этим. Хазур поясняет, они имели в виду Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Обетованный Реформатор продолжает. Таким образом, он приглашен в суд, и у него спросили, «Вы видели этих людей, указывая на хозяев дома, ходящими по этой дороге, и вы видели, что они уже давно там живут?» Он ответил, «Да, я видел их». И суд принял решение в пользу противной стороны. Его старший брат очень сильно рассердился на Обетованного Мессию мир ему, но он сказал, «Если это является фактом, то как я могу его отрицать?» Также против Обетованного Мессии мир ему было выдвинуто ложное обвинение в том, что он обманул почту. В то время существовал закон, что если какой-то человек положил письмо в посылку, то это считалось обманом почты.
потому что таким образом наносится экономический ущерб почте, и наказанием за это могло быть тюремное заключение. Обетованный Мессия мир ему написал одну статью, отправил ее бандеролью в издательство и вложил в нее письмо, в котором были какие-то указания или объявления, связанные с этой статьей. И он думал, что это письмо связано с этой статьей, и у него не было намерения причинить почте экономический ущерб. Но глава этого издательства, который был христианином, увидев это письмо, подал на него в суд. Адвокат посоветовал обетованному Мессии мир ему сказать: «Их враждебность к вам уже очевидна, и никакие свидетельства ничем не смогут помочь нам. Вы просто скажите, что вы не клали туда этого письма, и тогда вам ничего не будет». Он сказал: «Нет, это невозможно. Как я могу отрицать то, что я сделал?» И когда он пришел в суд, судья спросил его: «Вы клали письмо в бандероль?» Он ответил: «Да, но не для того, чтобы обмануть, а потому, что я считал его частью статьи». И эта правдивость произвела на судью такое сильное впечатление, что он сказал: «Нельзя наказывать поистине правдивого человека за терминологическое преступление». И он освободил его. Далее обетованный реформатор пишет: ему пришлось столкнуться со многими другими судебными делами, и адвокаты, которые вели эти дела, уважали его всем сердцем. Во время одного судебного разбирательства он не нанял в качестве адвоката шейха Али Ахмада, и он написал ему: «Мне очень жаль, что вы не наняли меня в качестве адвоката в этом судебном деле. И не потому, что я хотел заработать, а только потому, что я не получил возможности послужить вам». Истинность и правдивость являются такими вещами, которые производят сильное впечатление даже на врагов. Шейх Али Ахмад Сахиб до конца своей жизни не стал мусульманином Ахмади и не принес обет верности обетованному Мессии мир ему. Но, по всей видимости, его искренность перед обетованным Мессией мир ему была не меньше, чем искренность мусульманина Ахмади. Затем обетованный реформатор пишет: «И не только это, а более того, все люди, которые имели возможность повстречаться с ним, тоже имели такие же чувства. Когда Маулви Карамдин в Джахлуме выдвинул ложное обвинение против обетованного Мессии мир ему, то один адвокат-индуист по имени Лала Бим Сен написал письмо обетованному Мессии мир ему: «Мой сын адвокат, доктор юридических наук, и я хочу, чтобы он имел честь служить вам. Пожалуйста, наймите его в качестве адвоката в этом деле». Хазур объясняет: его сын, о котором он говорит в этом письме, был выдающимся адвокатом, и он был ректором юридического колледжа и председателем Верховного суда Индии. Далее обетованный реформатор продолжает: почему Лала Бим Сен с таким большим желанием обратился с этой просьбой? Потому что он какое-то время имел возможность жить в Сиалкоте, и там он увидел правдивость Хазрата обетованного Мессии мир ему. Правдивость является такой вещью, которая оказывает большое влияние не только на своих, но и на других людей. Пророки приходят в этот мир, чтобы установить истину и правдивость, и они являют такие примеры правдивости, что невозможно, чтобы это не производило впечатление на видящих их. Благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в этом мире не изобрел пушку или пулемет и не основал никакой фабрики или производства. В таком случае, что такого он дал этому миру, беречь который является обязанностью его последователей? Это был дух правдивости и высочайшей нравственности, которые до этого были утрачены. Сначала он сам приобрел его, и затем он подарил это сокровище миру. И обязанностью его сподвижников и их потомков, и затем их потомков заключается в том, чтобы они оберегали эти сокровища.
Когда святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было ниспослано первое откровение, и он услышал повеление «Передай всему миру то, что тебе ниспослано», он начал волноваться из-за того, как он может исполнить эту великую обязанность. В состоянии этого сильного волнения он пришел к Хазрат Хадидже, да будет доволен ею Аллах, и в это время, из-за испытываемых им чувств, он задрожал от холода, и, войдя в дом, он сказал ей: «Накрой меня одеялом». Хазрат Хадиджа спросила его, что случилось, и он рассказал ей все, что произошло. И Хазрат Хадиджа сказал ему: «Калла валлахи ла юхзи каллаху абада». Нет, клянусь Аллахом, Аллах никогда не опозорит тебя, потому что вы обладаете такими качествами, одним из которых является то, что вы вернули в мир те нравственные качества, которые исчезли из этого мира. Это и является целью воздвижения пророков, и затем верующие должны оберегать то, что было доверено им. Нет никакого сомнения в том, что из-за любви к пророкам их личность бывает очень дорога людям. Но на самом деле величие пророков заключается в том свете, с которым они бывают воздвигнуты, чтобы передать его этому миру. И великими их делает та весть Бога, с которой они приходят. Так что если последователи пророков жертвуют собой ради защиты личности пророка, то они тем более будут готовы защищать его весть. मोहब्बत की वजह से अंबिया का वजूद मोमनों को बेशक बहुत प्यारा होता है, मगर हकीकत के लिहाज से अंबिया की अजमत की वजह वही नूर है जिसे दुनिया तक पहुंचाने के लिए खुदा ताला उन्हें मबूस करता है। Хазрат обетованный реформатор сказал: ради защиты жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, его уважаемые сподвижники совершили настолько большие пожертвования, что, читая о них, по телу бегут мурашки. И увидев их любовь, в наших сердцах тоже возникает любовь. Во время битвы при Уходе, когда рядом со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, остался только один сподвижник, враги забрасывали святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, камнями и выпустили в него много стрел. Этот сподвижник закрыл лицо святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, своей рукой, и в нее вонзилось множество стрел, из-за чего она навсегда осталась парализованной. Кто-то спросил у этого сподвижника, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним: как это случилось? Он ответил: в мою руку попало так много камней и стрел, что она навсегда осталась парализованной. Кто-то спросил: и что, ты даже не вскрикнул от боли? Он дал очень деликатный ответ: крик был готов вырваться из меня, но я не позволил ему это сделать, потому что если бы я издал крик, то моя рука могла бы сдвинуться с места, и какая-нибудь стрела могла попасть в святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Далее обетованный реформатор сказал: представьте себе, какую жертву принес этот сподвижник, и посмотрите, какой крик поднимает тот, кто поранил свой палец. В то время как этот сподвижник получил такое множество ран от попавших в его руку стрел, что его рука стала парализованной навсегда. Затем он рассказал еще об одном случае, который тоже произошел во время битвы при Уходе. Во время битвы при Уходе некоторые сподвижники были вынуждены отступить, после чего они снова собрались. И благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал сподвижникам, чтобы они посмотрели, кто из них стал мучеником и сколько раненых. Несколько сподвижников пошли по полю битвы, и один сподвижник увидел лежащего раненого сподвижника из ансаров.
Когда он подошел к нему, то он увидел, что у него были отсечены руки и ноги, и это были последние мгновения его жизни. Обходящий поле битвы сподвижник спросил его, хотел ли он сказать ему, чтобы он передал его родственникам. Этот смертельно раненый сподвижник ответил, «Я ждал, чтобы кто-то подошел ко мне, чтобы через него я мог передать сообщение своим близким родственникам. Передай моим близким родственникам, моей жене и детям, что Мухаммад, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является очень дорогим аманатом, веренным нам для того, чтобы мы оберегали его. Пока мы были живы, мы оберегали его больше, чем свою жизнь. А теперь, когда я покидаю этот мир, я надеюсь, что мои близкие принесут большие пожертвования для сохранения этого дорогого нам человека, охранение которого нам доверено. Подумайте над тем, что в последние мгновения своей жизни, когда он знал, что у него не будет другой возможности передать что-то жене и детям, и в эти мгновения обычно человек старается сообщить что-то о недвижимости и о своих долгах или долгах ему. И это бывает такое время, когда люди беспокоятся о благе и будущем своих родственников, которых они оставляют. А у этого сподвижника даже в это время появилась мысль, что поскольку он отдает свою жизнь ради защиты святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то он хочет, чтобы они тоже шли по этому пути, и чтобы они не беспокоились о своей жизни больше, чем о жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Так что те люди, которые принесли большие жертвы ради защиты личности святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, могут совершить любые пожертвования ради распространения той вести, которую он принес. И они, безусловно, сделали для этого очень много. Приводя примеры того, что сделали ради этого сподвижники, Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает о том, что произошло во время смерти святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Когда весть о смерти святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, распространилась среди сподвижников, на них словно обрушилась гора печали по причине той сильной любви, которую они испытывали к нему. Дошло до того, что некоторые сподвижники думали, что эта новость не может быть истиной, и что время его смерти еще не наступило, потому что среди мусульман все еще присутствует несколько лицемеров. Хазрат Умар тоже имел такие мысли, и, стоя с обнаженным мечом в руках, сказал, «Кто скажет, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, умер, тому я отрублю голову. Он просто ушел на небо, и он еще раз придет и покончит с лицемерами, и потом уйдет на небо». Еще несколько сподвижников присоединились к нему и сказали, «Мы не позволим никому говорить, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, умер». По всей видимости, это было проявлением большой любви к нему, но на самом деле это противоречило тому учению, которое принес святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Потому что в Священном Коране четко и ясно сказано, «Неужели, если он умрет или будет убит, вы обратитесь вспять?» В это время Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, не было там, он был в отъезде. И когда эта весть дошла до него, он быстро вернулся в Медину и сразу вошел в ту комнату, в которой лежало пречистое тело святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он снял покрывало с его лица и увидел, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, действительно умер. Он наклонился и поцеловал его лоб, и, обращаясь к его пречистому телу, сказал, «Да станут мои отец и мать жертвой ради тебя. Всевышний Аллах не позволит тебе умереть во второй раз». Хазур поясняет, первая смерть — это физическая смерть, а вторая смерть означала бы исчезновение того учения, которое он принес.
Затем он вышел туда, где собрались все сподвижники, и где Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, с яростью объявлял: «Тот, кто скажет, что святой пророк, мир и благословение Аллаха пребывает с ним, умер, тот является лицемером, и я отрублю ему голову». Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, подошел к ним и сказал, чтобы люди замолчали, и очень громко сказал Хазрату Умару, чтобы он тоже замолчал и дал ему возможность сказать. И он произнес следующий аят: «И Мухаммад только посланник. Воистину прошли уже земной путь посланники до него. Неужели, если он умрет или будет убит, вы обратитесь вспять?» И сказал: «Неужели вы думаете, что ваша религия является несовершенной? О люди, ман канна я'будуллаха ва инналлаха хайюн ля ямуту». Тот из вас, кто поклоняется Аллаху, пусть радуется, потому что наш вечно живой Бог, и Он не может умереть. «Ваман канна я'буду Мухаммадан, фа инна Мухаммадан кадмата». Но тот, кто поклоняется Мухаммаду, посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пусть знает, что он уже умер. Хазрат Умар рассказал, что когда Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, прочитал этот аят, то мне показалось, что небо словно раскололось, мои ноги задрожали, я обессилел и упал в обморок. И тогда я понял, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, на самом деле умер. Посмотрите, насколько сильно Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, любил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Когда он узнал о его смерти, он невольно поцеловал его пречистое тело, и из его глаз текли слезы. Но с другой стороны, посмотрите, насколько сильно он любил ту истину, которую принес святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, что когда такой храбрец, как Хазрат Умар, стоял с обнаженным мечом и говорил: «Тот, кто скажет, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, умер, я отрублю ему голову», и другие сподвижники тоже поддержали его. Но, несмотря на все это, и не испытывая никакого страха, Хазрат Абу Бакр сказал: «Тот, кто говорит, что Мухаммад, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, все еще жив, он словно считает его Богом, но я говорю ему, что он уже умер, но тот Бог, поклонению которому он привел людей, живой». Проявлением той истинности, которую святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, создал в сердцах своих сподвижников, было то, что те сподвижники, которые стояли с обнаженными мечами, согласились с тем, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, уже умер. Затем Хазрат Абитаван Реформатор рассказывает о следующем событии, которым проявляется беспримерная любовь Хазрата Абу Бакра к святому пророку. Святой пророк перед своей смертью готовил войско для того, чтобы наказать некоторых врагов за их враждебные дерзости. Но до того, как этот отряд был отправлен, святой пророк скончался. И после его смерти Хазрат Абу Бакр был выбран халифом, и большинство сподвижников попросили его отменить отправку этого войска, потому что со всех 4 сторон приходили новости, что арабы восстали, и только в Мекке и в Медине, а также в одной деревне, люди продолжали совершать молитвы коллективно. Другие же люди перестали совершать молитву коллективно и начали говорить, что они не будут платить закат. Сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправили Хазрата Умара к Хазрату Абу Бакру с просьбой, чтобы он отменил отправку этого войска, потому что если бы в Медине и Мекке остались только пожилые люди и дети, то они не смогли бы бороться с мятежными войсками. Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, ответил ему: «Разве у сына Абу Кахафы хватит смелости помешать выступить тому войску, которому приказал выступить святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним? Клянусь Аллахом, если бы мятежники вошли даже в Медину, и собаки терзали трупы наших женщин,
это войско обязательно было бы отправлено. Отсюда становится ясно, насколько сильно Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, любил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но поскольку он обладал статусом правдивого, поэтому он знал, что величие учения, которое принес святой пророк, выше этого. Так что эти люди восприняли это учение, ниспосланное Всевышним Богом, и твердо придерживались его, и даже враги вынуждены признать, что в нем нет ни малейшего изменения. Христиане, индуисты, иудеи, одним словом, все противники ислама признают, что в Священном Коране нет ни малейшего изменения. Хазур поясняет, в наше время некоторые так называемые исследователи утверждают, что в Священном Коране есть изменения, хотя они не могут доказать даже малейшего изменения в нем, потому что Священный Коран сохраняется тем же самым, что и 1400 лет назад. Далее обетованный реформатор сказал, в наше время Всевышний Аллах воздвиг Хазрата обетованного Мессии мир ему, чтобы он восстановил высокую нравственность святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и нам следует заботиться о том, чтобы мы сохранили эти вещи, подобно тому, как это сделали сподвижники святого пророка, да будет доволен ими Аллах. И мы должны отличаться от представителей других религий, чтобы стало ясно, что мы сохраняем доверенное нам. Далее он рассказывает, при жизни Хазрата обетованного Мессии мир ему существовала такая община. Но возникает вопрос, сохраняется ли такое же чувство в последующих поколениях? Разве какой-то разумный человек захочет, чтобы он получил какую-то хорошую вещь, но его потомство было бы лишено этого? Тогда как вы можете подумать, что тот человек, который знает ценность учения Хазрата обетованного Мессии мир ему, захочет, чтобы его наследники не получили это, а получили только его землю и его дома? Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране, и мирская жизнь — лишь игра и забава. То есть мирская жизнь подобна игре в футбол, крикет или хоккей. Разве какому-нибудь человеку понравится, если государство захватит его землю, дом и другую недвижимость, и вместо этого даст его детям чиш и биту, или рваный мяч, или сломанную ракетку, или клюшку? Всевышний Аллах говорит, что мирские вещи являются играми и забавами. Религия и мир отличаются друг от друга так, как какая-то стоящая вещь отличается от игр и забав. Ни один человек не хочет, чтобы его дети не получали дорогое наследство, а получали какие-то игры и забавы. Разве среди нас нет таких людей, которые так и поступают? Когда их сын лжет или ворует, или совершает какое-то другое преступление, они поддерживают его, и родители стараются скрыть его преступление. Во-первых, они являются виновными в том, что они оставили своих детей лишенными религиозного учения. Если бы в их глазах это благо имело какую-то ценность, то нет никакой причины, чтобы они лишили этого свое потомство. И если они пренебрегали воспитанием своего ребенка, то они должны были, по крайней мере, не поддерживать преступника. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: «И помогайте друг другу в благочестии и богобоязненности, но не помогайте друг другу в грехе и несправедливости». Первое преступление, которое они совершили, заключается в том, что в то время, как Всевышний Аллах изрекает «оберегайте самих себя и семейство ваше от огня», они этого не делали. Второе повеление, которое они нарушают, но не помогайте друг другу в грехе и несправедливости. Хазур поясняет, это он сказал по той причине, что к нему пришли жалобы от некоторых людей. Далее он продолжает. Всевышний Аллах называет религию милостью, но в то общение, которое претендует на то, что она отдает предпочтение религии перед миром, находятся люди, которые, во-первых, оставляют своих детей лишенными религии, и затем, когда они совершают какой-то проступок, они помогают им. В то время, когда они совершают такие преступления, благородство и человечность вопиют, не говоря о том, что они очень далеки от Ахмадията и веры. Но родители, братья, родственники и друзья помогают таким преступникам, и они не думают о том,
сохранится ли в них вера после совершения таких поступков. Вера такого человека уходит на небо. Посмотрите, как поступал в таких случаях святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однажды сподвижники ходатайствовали перед ним за какого-то преступника, и он сказал: «Клянусь Богом, если бы моя дочь Фатима украла бы, то она тоже не была бы защищена от наказания». Это означает, что богобоязненность и чистота являются такой милостью, для обретения которой человек должен быть готов пойти на любые пожертвования. Богатство, которое мы получили от Хазрата Обетованного Мессии мир ему, это та же высочайшая нравственность, и сделать своих потомков наследниками этого богатства является нашей обязанностью. А если по причине какого-то пренебрежения человек проявил слабость, то обязанностью верующего является не проявлять того, чтобы помогать друг другу в грехе. Более того, следует отдалиться от того, кто совершил преступление. Всевышний Аллах показал нам примеры этого посредством верующих, и поэтому никто не может сказать, что это сделать невозможно. Рассказывая о примере одного сподвижника, Хазрата Обетованного Мессии мир ему, обетованный реформатор говорит: Саид Хамид Шах, ныне покойный, был очень искренним мусульманином Ахмади. Хазрат Обетованный Мессия мир ему называл его одним из своих 12 апостолов. Хазру поясняет, Хазрат Обетованный реформатор сказал: Хазрат Обетованный Мессия мир ему в моем присутствии, когда он перечислял имена своих 12 апостолов, тоже называл его имя. И затем его добрый исход скрепил печатью его высокую духовную степень. Однажды один человек был убит рукой его сына, но это убийство было совершено при таких обстоятельствах, что симпатии людей были на стороне его сына, потому что ссора началась по вине убитого человека, а его сын ударил его кулаком, и в результате этого он умер. Хазур комментирует: это было похоже на то событие, которое произошло с Хазратом Мусой, мир ему. Заместитель начальника полиции был англичанином, и он был из тех офицеров, которые наказывают обвиняемого, независимо от того, доказана или не доказана его вина, чтобы люди испытывали перед ним страх. Он подумал, что поскольку Саид Хамид Шах работает в его офисе, то если он накажет его сына, то он станет известен как очень справедливый человек. Поэтому он позвал к себе Саида Хамид Шах Сахиба и спросил: «Действительно ли ваш сын убил человека?» Он ответил: «Меня не было там в то время, но я слышал, что он это сделал». Он сказал ему: «Позовите его и скажите ему, чтобы он признался в этом, чтобы все люди знали, что мы ко всем относимся одинаково и к никому не проявляем предвзятости». Он позвал своего сына и спросил: «Ты убил этого человека?» Он ответил: «Да, я убил». Отец сказал: «Тогда признайся в этой истине». Люди спросили его: «Почему ты хочешь, чтобы твоего сына повесили?» Он ответил: «Наказание будущей жизни суровее, чем наказание этого мира». И он посоветовал своему сыну признаться в этом. Но предопределением Бога было то, что его сын был игроком в крикет. И тот судья, который рассматривал это дело, тоже оказался игроком в крикет. И в крикет-клубе ему стала известна истина всего случившегося. В то время закон был таким, что судье не обязательно было спрашивать подозреваемого. И этот судья сам расспросил свидетелей и доказал невинность сына Саид Хамид Шаха Сахиба, и ничего не спрашивая у него, освободил его. И таким образом, из-за своей правдивости он был спасен от наказания. Хазрат Обетованный реформатор рассказывает: такого же рода обвинение было выдвинуто против брата Чодри Зафрула хан Сахиба. В это время Чодри Сахиб находился здесь, в Лондоне, и он написал своему брату: «Это время является временем испытания веры. Если ты виноват, то я, как твой старший брат, увещеваю тебя, что наказание будущей жизни суровее, чем наказание этой жизни, поэтому будь готов вынести наказание и говори правду». Затем обетованный реформатор рассказывает: одному нашему другу Сиалкота, который все еще жив после того, как он стал мусульманином Ахмади, стало известно, что брать взятки противоречит учению ислама. И он обошел дома всех тех людей, у которых он брал взятки, и вернул им деньги. В результате он оказался в больших долгах, но он не беспокоился об этом.
Хазрат Обетованный Реформатор говорит: в нашей общине можно увидеть примеры всяких добрых дел, о которых можно сказать, что они похожи на примеры сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но мы не должны радоваться этому. Более того, мы должны прилагать усилия, чтобы вся община стала такой. Затем он говорит: «Я обращаю внимание своих друзей на то, чтобы они ценили то доверенное им, которое им вручено. Хазрат Обетованный Мессия мир ему не дал нам никакой недвижимости, никакой власти и не сделал никаких изобретений и не даровал нам какие-то средства существования. Он даровал нам только правдивость. И если мы это потеряем, то это будет большим несчастьем для нас. И мы упустим из своих рук ту милость, которую Всевышний Аллах ниспослал через 1300 лет. Хазрат Обетованный Мессия мир ему дал нам ислам, высочайшую нравственность и показал нам практические примеры того, как надо поступать. Затем он рассказал еще об одном событии из жизни Обетованного Мессии мир ему. Когда Мартин Кларк выдвинул против Обетованного Мессии мир ему обвинение, что он послал какого-то человека убить его, к нему также присоединились и некоторые мусульмане из числа так называемых богословов. Маулви Мухаммад Хусейн Баталви пришел в суд, чтобы дать свидетельские показания. Всевышний Аллах заранее, посредством откровения, сообщил Хазрату Обетованному Мессии мир ему, что для того, чтобы дать свидетельские показания против него, придет один Маулви, но Всевышний Аллах опозорит его. Но несмотря на то, что в Откровении уже было сообщено о его позоре, бывает необходимо приложить усилия, чтобы слова Откровения стали реальностью. Маулви Фазл-Дин Сахиб из Лахора, который был защитником Обетованного Мессии мир ему, в этом деле сам рассказал мне, говорит Обетованный Реформатор. Когда я хотел задать один вопрос Маулви Мухаммаду Хусейну, который, если бы я задал ему, то он был бы опозорен, но Хазрат Обетованный Мессия мир ему не позволил мне задать этот вопрос. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Мне не вынести такого рода вопросы». Маулви Фазл-Дин Сахиб сказал, что благодаря этому вопросу обвинение против нас станет слабым. А если я не задам этот вопрос, то, возможно, нам придется столкнуться с затруднениями. Но Обетованный Мессия мир ему все равно сказал: «Нет, я не могу позволить задавать этот вопрос». Хазур поясняет, вопрос, который хотел задать Маулви Фазл-Дин Сахиб, был личного плана, из-за которого мог пострадать Маулви Мухаммад Хусейн Баталви. Маулви Фазл-Дин Сахиб не был мусульманином Ахмади, он был мусульманином Ханафи, но он был защитником Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Он был лидером ханафитов и очень активным работником организации Анджуман Намания. И поэтому в религиозном смысле он испытывал злобу к Ахмадияту. Но когда кто-то на собраниях мусульман Ахмади нападал на личность Хазрата Обетованного Мессии мир ему, он очень сильно защищал его и говорил, что религиозные дела — это одно, но что касается его нравственности, то ни один из наших богословов не может сравниться с ним. В отношении его нравственности я испытывал его в различных ситуациях, в которых ни один наш Маулви не может занять того места, которое он занимал. Затем он рассказывал, тот Бог, который заранее сообщил Обетованному Мессии мир ему о позоре Маулви Мухаммад Хусейна, обнаруживая его нравственность, установил его честь. И он же, с другой стороны, создав необыкновенные обстоятельства, опозорил Маулви Сахиба. И это случилось таким образом, что заместитель полиции, который до этого был сильным противником Обетованного Мессии мир ему, как только он увидел его лицо, в его сердце произошло изменение. И несмотря на то, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему предстал перед ним в качестве обвиняемого, он распорядился принести ему стул и предложил ему сесть. И когда Маулви Мухаммад Хусейн пришел, чтобы дать показания, то он надеялся увидеть Хазрата Обетованного Мессия мир ему стоящим в наручниках и, по крайней мере, увидеть его опозоренным. Но когда он увидел, что он сидит на стуле, который дал ему судья, то он испытал сильный гнев и сразу потребовал, чтобы ему тоже принесли стул. Ему было отказано судом и было сказано, что он не имеет на это права. И когда он продолжал настаивать на этом, судья очень резко остановил его. Далее Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает, честь Хазрата Обетованного Мессии была установлена из-за его высокой нравственности. В этой связи, сколько есть друзей из нашей общины, которые во время гнева могут держать себя в руках.
Посмотрите на Хазрата Обетованного Мессию, мир ему. Он не согласился опозорить своего сильного врага, потому что ему было неприятно позорить даже своего сильного врага, используя реальные события из его жизни. Но некоторые наши друзья, испытывая гнев, начинают ругаться матом, более того, даже драться, в то время как Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Наше милосердие бьет ключом, а свой гнев мы усмирили». Так что наша община, с одной стороны, должна создать эту высочайшую нравственность в себе, а с другой стороны, испытывать отвращение к злу. Такое же отвращение, которое проявляли Хазрат Благородный Посланник и Хазрат Обетованный Мессия. У Хазрата Обетованного Мессии тоже можно найти примеры проявления этих качеств, из-за чего становится ясно, что верующий является таким человеком, в котором соединились эти качества. И дальше обетованный реформатор рассказал случай, когда Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, не ответил саламом, приветствием мира, на салам для храма, потому что тот злословил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. А с другой стороны, когда речь шла о нем лично, он проявил милосердие и сказал, что нельзя делать того, из-за чего Мавлви Мухаммад Баталви Хусейн будет опозорен. Далее обетованный Мессия мир ему говорит: помните, что тот человек, который не учит своих детей хорошей нравственности, не только враждует со своим потомством, но и враждует с общиной тоже. И он враждует со святым пророком и враждует с Богом. Я произношу много проповедей и даю много наставлений. Хазур комментирует: это происходит в период каждого халифата. И в том числе и я тоже произношу много проповедей. Далее он говорит: пока продолжаются проповеди, они оказывают свое действие. Но после того, как она заканчивается, или проходит какое-то время, то ее влияние заканчивается. И в качестве примера он привел игрушку «Чертенок из табакерки». Когда крышка открывается, он выпрыгивает наружу, а когда ее закрывает, он снова исчезает в ней. Такое же состояние тех людей, которые увещевают. Когда их увещевает, то это какое-то время действует на них. Но когда увещевания прекращаются, они опять выходят из него, и этот процесс так и продолжается. Бог не дал никому так много времени, чтобы его постоянно продолжали увещевать. Главное заключается в том, чтобы человек стал верующим, и тогда это положение прекратится. Это колебание продолжается до того времени, пока человек не стал истинно верующим. И когда к чему-то обращается ваше внимание, то надо внимательно слушать и потом сделать это частью своей жизни. И в этом кроется секрет развития общины, и это сделает человека истинным слугой Бога. Так что необходимо, чтобы община поняла, что, воздвигнув Хазрата Обетованного Мессии мир ему, Всевышний Аллах возложил на нас большую обязанность. Даже если у человека есть целая гора недостатков, но если он пожелает избавиться от них, то это не будет трудно для него. Есть известное изречение Хазрата Мессии мир ему: «Будь у вас вера с горчичное зерно, то вы сможете сдвинуть гору». Это означает, что если у человека есть грехи даже с величиной с гору, но в нем присутствует вера величиной с горчичное зерно, то он сможет избавиться от них. И в тот день, когда у верующего появляется намерение, на его пути удаляются все препятствия. В это время я хочу сказать, что друзья должны воспитать и исправить себя и своих детей и молодежь общины, и они должны избавиться от лжи, обмана, воровства и мошенничества, возвращать свои долги, не сплетничать и избавиться от нововведений. Это должно происходить до такой степени, что имеющие с ними дело люди должны почувствовать, что они очень праведные люди. И хорошо помните, что эта милость вернулась через 1300 лет, и мы получили ее благодаря Хазрату Обетованному Мессии мир ему. И если мы не оценим эту милость, тогда она будет отложена на следующие 1300 лет, и тогда все поклонения, прошедшие за это время, будут проклинать нас. Поэтому постарайтесь все свои добрые вещи передать своим детям, и затем они должны передать это своим детям, и те своим детям, и так далее. И это веренное нам должно сохраниться на 1000 лет, чтобы мы продолжали получать награды за это. Потому что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: до тех пор, пока существует в мире благо, которое было установлено благодаря какому-то человеку,
то сколько бы людей его не приняли, воздаяние их всех за это благо в этом мире и в равной мере будет записано и на имя этого человека. Так что воздаяние, которое дается, является очень великим, и веренное нам тоже является очень великим. Поэтому мы должны уделить этому особое внимание. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность выполнять свои обязанности в отношении веренного нам и сделает так, чтобы мы выполняли свои обязанности в отношении того веренного нам, который нам передали наши предки. И пусть Всевышний Аллах даст силы тем людям, которые сами приняли этот аманат и обещали, что они будут выполнять свои обязанности в отношении этого, и чтобы мы выполняли свои обязанности поколение за поколением. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر